Для мам звучали не только песни, но и стихи. Накануне праздника в городском доме культуры прошел конкурс поэтического мастерства «Открытый микрофон», на котором каждый желающий мог посвятить своей маме стихотворение. Есть место, где тебя все время ждут. Туда придешь усталый, голодный, израненный, обиженный на мир. А мама ободрит и успокоит. Она твой главный жизненный ориентир. А жизнь наша штормит, как в океане. Жизнь наша, словно быстрое кино. У Бога мы просим лишь одно. Ты будь здоровой и счастливой самой, любимой и бесконечной мамой. Пусть годы на тебе не отразятся, не бороздят морщинки на челе. Пусть маме будет бесконечно 20, как будто вечно юность на земле. Так хочется вселенной обратиться и попросить, чтоб счастлив был навек. И пусть подольше жизни его продлится твой самый главный в мире человек. Спасибо, мама, за мое рождение. Я искренне всем сердцем говорю. Спасибо за заботу и терпение тебя, родная, я благодарю. Спасибо, мама, за каждую молитву, в которой вспоминаешь меня. Мы связаны с тобой невидимой нитью, что Божья милость защищает. Благодарю за то, что воспитала, мне отдала лучшее сердце. Я знаю, мама, много ли я знаю. Была и радость, и была беда. Ложилась спать ты поздними ночами, лишь только все было у меня. Я помню, мама, глаза твои в печали, уставшие куда-то вдаль глядят. Как ты тихонько на ухо мне шепчешь, лаская волосы мою рукой, еще немного и нам станет легче, и прижимаешься ко мне щекой. Спасибо, мама, за жизнь мою земную, за солнечный закат и за зарю. Спасибо Богу за тебя, родную. За все я вам тебя благодарю. Не ссорьте с мамами своими, когда они совсем седые. Они стареют, мы взрослеем, но жить без них мы не сумеем. И как бы мы ни говорили, уйди, отстань, не приставай, не лезь советом, не мешай. Я взрослая, сама смогу, отстань, не то я убегу. И как бы мы ни говорили, они прощают нас всегда. И как бы мы на них ни злились, нас не ругают никогда. И как же плохо им, когда мы с вами их не замечаем. Мы не звоним, обиды не прощаем и не заходим к ним домой. Мы думаем, что хочется ей побыть одной. Но все не так, они скучают, а годы их все тают, тают. И часики в углу поют, не пропадут, не пропадут. Вот год прошел, за ним второй. И мы остыли, подобрели, за это время повзрослели. Домой, домой, скорей домой! Мы рассказать хотим ей много, и вот стоим мы у порога, но не откроет дверь она. Ведь дом ее совсем пустой. Ее там нет, мы не успели, а ведь могли, но не сумели. Время вспять не повернуть, и маму больше не вернуть. Не ссорьте с мамами своими, когда они совсем седые. Твой первый крик услышит мама, прижмет к себе, слезу прольет. Мой милый, дорогой, мой самый, сквозь слезы она пропоет. Он вырастет красивый, умный, пускай не сносно, ничего. Пусть прыгает по грязным ножам, не буду я ругать его. Хочу вложить в него всю душу, на сделку с дьяволом пойду. Но счастье его не разрушу, я жизнь отдам свою ему. Я буду вместе с ним всегда, пройду сквозь радость и несчастье. Я сохраню в себе года, где я была, и мое счастье. Цените, мам, пока не поздно. Задай вопрос, а вдруг не станет? Скорее.
Сказать «люблю» всегда возможно. Скажи, тебе полегче станет. И для нее, и для себя скажи ей пару нежных слов. Мамуля, я люблю тебя. Ты лучший из всех ангелов.